Ну вот, уважаемые дамы и господа, очередное произведение. Банная печь с камином. Баня 6×6, комната отдыха вот такая. Это у нас импровизированный чайник. Чайник сломался. Значит, камин, Экостар C19 и топочка для бани Кастер 14. Объем бани нам 2,5, ну и 2,30, наверное, высота. Вот, все то же самое. 600 штук кирпича. Это вот вид, как бы, из помывочной, скажем так. Но это вот отверстие для решетки, к сожалению, не было. И дверка отечественная тоже не было. Вот так сама установлена. Это Кастер этот. Ну, кому надо, тот поймет.